Вечер. Погода портится. Весь день был штиль, а сейчас усиливается ветер. Ну, не ураган, конечно, но заметно. Ощущается, что это не штиль. Обещают грозу с градом опять. Сейчас смотрел карту погоды. К нам идет грозовая туча со стороны села Бабугент. Там уже вовсю дождь идет, уже полчаса. Так что, может быть, у нас скоро ливанет. Во всяком случае, ветер довольно сильный. Но не ураган, конечно. Вот такая вот погода в городе Нальчик. Вот так вот.